Мы, конечно, довольны, что наш, что наш патрульный сегодня э, здесь с нами вышел на свободу, но я не могу согласиться с тем простым фактом, что человек и в суде об этом сейчас говорили, который э, наезжал ну, на полицейского, сбивал его с, с ног, атаковал полицейского. Э, сегодня находится под особистым заповязанием, а полицейский при исполнении обязанностей э, отсидел в заключении несколько дней и э, сегодня находится под э, домашним арестом. Это говорит о, о дисбалансе. Это говорит о том, что э, я как министр внутренних дел и глава Национальной полиции скажет еще, мы не можем сказать о том, что э, нам э, такой вердикт правосудия считаем, мы считаем справедливым. И э, полагаю, что адвокаты еще доведут эту ситуацию до конца. И э, важно лишь то, чтобы украинское общество уважало э, полицейских и принимало факт, что нападение на полицейского который при исполнении своих обязанностей – это большое преступление.